Нам точно напишут придурки. А вот это нельзя показывать. Разгибается, да? А, то есть она под снегом, да, так? Ну, кстати, да. Сухая земля осталась. Ага. Контент, эксклюзивный контент. Ой, Ваня, смеши меня. Угу. Да. Да не, нормально. Все нормально, да? Прочный этот материал, да, такой хороший. Не поломалось, не поднялось, да? Все, все. Ну, кстати, да. Я заметил. Здрасте. Угу. Я тоже увлеклась.